А пока нечего делать, поменяю вот эту толпу электролитов К56 на импортные модули индикации выходной мощности. Модуль извлекается. Нужно отогнуть вот эти защелки пластмассовые, чтобы аккуратненько не сломать, и вытянуть вверх весь модуль. Попробуем сейчас. Как-то не очень удобно. Так, одна. Вторая. Вот и все. Здесь тоже парочка электролитов есть. Смазку эту уберем. Все готово к замене. Так, качество печатной платы исключительно отвратительное. Так, проводок отвалился уже где-то. Сейчас найдем. Десять микрофарад, 63 вольта. Сейчас ради интереса можно проверить его параметры. Пожалуйста. «239 нанофарад», то есть 0,2 микрофарада, 18% потерь и ESR 140 Ом. Хорошо, сейчас еще один проверим. Следующий. Ну, здесь 15 микрофарад, 4,2 Ома ESR. Тоже ничего хорошего. Подготовил парочку джамиконов. Ой, 10/50. Ну, вполне себе можно другой, конечно, попробовать. Что-то меньше 10 микрофарад. Ладно, сейчас что-нибудь другое подберу. Другие взял пару джамиконов. Вот.
10 микрофарад, 1% потерь. Пойдет. Длинные очень получились выводы, ничего страшного. Чуть в сторону это вино. Перегревать эти дорожки абсолютно нельзя, сразу же отвалятся. Вот здесь кто-то поел когда-то, одна дорожка уже отвалилась. Что такое? Пайка должна быть ровная, чистая. Сейчас промоем спиртиком. Примерно так. Теперь со второй платой разберемся. Здесь 2 электролита 10 микрофарад 50 вольт и 4 электролита 22 микрофарада 25 вольт. Сейчас выпаяю их. Готово. Все, теперь ставим все это на место.
Да, забыл. Пришли вот такие конденсаторы неполярные. Чьи они? Элна. 22 микрофарада, 10 вольт. Я уже поставил их на входе усилителей мощности. Вот они. Вот он стоит. Сейчас поставлю на место индикацию, потом включу усилитель. Установить ее на место не так-то и легко. Сначала попадать надо светодиодами в отверстие панели. Так, что тут у нас? Вот. Так вот. Потом уже ставить пластиковую рамку. Но это еще не все. Сама пластиковая рамка. Так, попасть надо. Угу, попал. Вот, а теперь сама пластиковая рамка должна еще защелкнуться на место. Так, слева защелкнулась, справа нет. Оп, готово. Так, ну сейчас включу. Там обычно при включении моргает 3 первых индикатора. Так, в розетку. Ну, нормально. Сейчас попробую коснуться входных цепей. Так, вставил кабель, правый канал, и левый. Прикасаюсь пальцами к мини-джеку. Левый канал, правый канал. Все работает. Демонстрирую на пальцах. Правый канал, левый канал. Светодиоды кривовато, да, стоят? Ну и
проверю индикацию на музыке. Все нормально работает. Слишком громко. С индикатором все, кроме того, что нужно поправить светодиоды. Почему-то некоторые запали. Но это проще снять переднюю панель, выровнять светодиоды по уровню и поставить панель на место.